Итак, вот этот сам чайник. Сразу извиняюсь за маленький беспорядок, либо мою кухню. У меня только намечается ремонт. Как у меня фильтруется вода? Вон там водопроводная вода, вот этот фильтр, и потом идет все через этот кувшин. Крышечку я снял, она мне надоело. Постоянно пополняю воду. Он сделан из стеклопластика, можно мыть в посудомоечной машине, но главное замечание: никогда не мойте, допустим, там, если у вас грязная посуда, и там, допустим, остался джем, джем покрасит белый пластик. На видео, наверное, не видно, но вот здесь видно переход, где покрасился пластик в посудомоечной машине, а где он белый. В общем, отсюда вода идет сюда. Вот этот чайник Midea. Сейчас расскажу про Midea и этот чайник. Это очень интересная история. Вообще про фирму Midea. Поговорим о Midea. На самом деле это не фирма вот сама по себе, это завод, огромный концерн, который делает по заказу различных компаний различные устройства бытовые, допустим, для Electrolux, даже для Tefal, там Redmond, вот, они все заказывают, Xiaomi, кстати, они все заказывают практически у концерна Midea, большинство заказов на свою продукцию. Поговорим об этом чайнике. Вы наверняка видели похожий чайник у других производителей. Сейчас, возможно, будут картинки. Это Xiaomi, Redmond, в Eldorado активно пиарили это чайник. Так вот, это все сделано на концерне Midea. То же самое Xiaomi. Сейчас я вам покажу почему. Это все одно и то же. Единственное отличие от Xiaomi, что здесь нет подключения к Wi-Fi. В остальном это просто один в один чайник от Xiaomi и, в принципе, от других производителей. Они все заказывают у Midea. Вот. Я решил не переплачивать, я купил все это в Eldorado со скидкой 50%. Ждал этот чайник 2 месяца, у него просто бешеный спрос, поэтому я его долго ждал. Там было очень красивое описание. В принципе, не все, что там написано в описании, было правдой. Есть недостатки у этого чайника, сейчас о них расскажу. В принципе, в плане посадки здесь все то же самое. Вот такой безл здесь под алюминий, на самом деле это пластик. И вот мы его ставим. И первое, что мне не понравилось, зачем он пищит. Я не понял, зачем он пищит. Он же не заряжается. Ну, короче, когда вы его ставите, он пищит. Здесь есть вот такой дисплей, сейчас мы о нем расскажем. Вот если вы видите вот эти полосы, они были, кстати, из коробки. Но я хотел идти в магазин, но ждать еще 2 месяца из-за этой проблемы я не стал и оставил его таким, как есть. Сейчас мы его откроем, вот так он открывается нажатием. Здесь не газ-лифт, как вы могли подумать, здесь просто вот так. Здесь есть вот такая перфорированная крышка. В отличие от многих чайников, когда вы его кипятите, будет огромный пар. Здесь этого нет, пар конденсируется внутри него. И, как вы можете заметить, вот эту шильдичку, что здесь сталь, какая-то там медицинская, крутая. Вот эта шильдичка почти у всех колб, что у Xiaomi, что у Redmond, которые делаются на заводе Midea, одинаковые. По ним можно определить, где, в принципе, чайник на каком заводе был сделан. Вот, внутри здесь, как я понял, более новая ревизия. Здесь нет датчика, который торчит из дна вашего чайника. Здесь это убрали, здесь полностью вот такое полое дно красивое. В некоторых описаниях написано, что этот чайник идет с фильтром накипи, какой-то сеточкой, ее здесь нет. Потом смотреть количество воды вы тоже не сможете, только вот открыв чайник и посмотрев, сколько у вас там воды. Вот, закрывается вот так, двумя такими нажимами. Двойная колба, держит тепло он долго. Вот если мы вскипятим, да, кипяток, вы можете его спокойно трогать, ваши дети могут трогать, они не обожгутся. Это выточенный алюминий, они не солгали. То есть он такой бесформенный, там внутри все идет, то есть, ну, это как бы приварено. То есть там внутри сделаны дырочки, он не соединен между собой, это полностью выточенный алюминий. Удобная ручка, она прям такая ухватистая. Да, и в принципе насчет этого все. Сейчас нужно поговорить о функциональности, мы перейдем к нашему дисплею. И могу сразу вам сказать о недостатке. То, что вы видите 56, это данная температура воды. То есть,
какая сейчас температура внутри чайника. И первый недостаток, смотрите. Я включаю. Мы выбираем температуру. Вот, допустим, мы его сейчас подогреем. Допустим, он вскипел. Я его поднимаю. Он выключается. Я его ставлю на базу. И мы хотим еще раз вскипить на 80. Но нет. Он не запоминает ваш температурный режим. То есть он каждый раз будет вам 100 градусов кипятить. И вы каждый раз вам придется вот так несколько раз нажимать, чтобы выбрать 80. Это меня просто жутко бесит. То же самое касается Keep Warm. Типа как Поттером будет работать. Но он работает просто так. Просто он подогревает не до заданной температуры вашу воду, а просто ее немного подогревает, не в зависимости от того, какую температуру вы выбрали. Вот, вот это первый недостаток. Вот эта пластиковая фигня золотистая, я думаю, она не очень долго прослужит, особенно вот здесь. Клавиши быстро сотрутся, я почти уверен на 100%. Гарантия на этот чайник 1 год, но по закону РФ, конечно же, гарантия обычно дается на 2 года. Вы можете обратиться в случае наличия неисправностей. Вот. Что насчет подогрева? Кипятит он быстро. Сейчас я могу, в принципе, вам продемонстрировать. Сейчас 80 у нас. Вот смотрите, вот, убираем. Он выключился. Он не запоминает. Видите, он настройки не запоминает. Мы включаем он. Все, 100 градусов. Он начинает кипятить воду. Там, в принципе, воды немного. Я думаю, он вскипятит достаточно быстро. Он очень тихий. По окончанию будет звуковой сигнал. Сейчас мы, наверное, его даже услышим. Подождем, пока он вскипятится. Пока он кипятится, да, там вот во всех еще этих чайниках от Midea и других везде рекламируют этот Strix датчик. Но на сайте Strix ничего, никаких упоминаний о этих чайниках, конечно же, нет. Непонятно вообще, знают ли Strix, что используют их датчики в этих чайниках, не знаю насчет этого. Вот еще один, наверное, недостаток. Он не всегда сможет вскипятить вам до 100 градусов. Здесь такая функция, она, как я понял, признана для того, чтобы экономить вам электричество. Он нагревает воду, но не ждет 100 градусов, допустим, а выключается и ждет, пока остаточная энергия нагреет воду. Но иногда ему этого не хватает, и он включается еще раз. Вот сейчас ему это хватило. Вот, слышите звуковой сигнал. Но иногда ему не хватает мощности на один нагрев, то есть он остаточная энергия нагревает воду. Если ему не хватит, допустим, если вы налили вот из кувшина воду, ему не хватит, он будет включаться 2 раза. То есть он сможет нагреваться достаточно долго. Это еще один недостаток, который я нашел. Вот, видите, я спокойно могу подержать, я не вру. 100 градусов вот внизу, где вот вода была. Видите, он, холодный, тепленький, больше, чем прохладный. Пара никакого нет. Только если вот мы откроем, она конденсируется на крышке. Вот здесь часто вода, она протекает, кстати, в пультик бывает, вот этот. И вот туда вниз, не знаю, изолированный там, либо или ничего не изолированный. Как вообще все это будет работать с точки зрения долгосрочной перспективы. Вот так он выглядит. Легко вращается. Достаточно легкий. С водой без. В принципе, все зависит от ваших физических умений. Вот такой быстрый, краткий по делу обзор. Я уверен, что если вы захотите его купить, вам нужно посмотреть этот обзор и принять решение о покупке. Вот, наверное, он у меня уже месяц находится во владении. И вот все недостатки и положительные эмоции, которые я из него выявил. И, кстати, вот здесь, когда я доставал из пакета, здесь на заводе китайцы, я так понял, это формочки, которые печатаются роботами. И вот эта штучка, во-первых, она как кипяток, она нагревается. И когда отсоединяли, видимо, форму, ее оставили, а вот с другой стороны ее нет. То есть это, как, знаете, пазлы делаем, вот они вот извлекали из форм и оставили вот такую заборку. Ну, если у вас, в
Если его не критично, вы можете, в принципе, ее как-нибудь чем-нибудь и отодрать. Вот, в принципе, такой обзор. Пишите комментарии, если у вас есть вопросы по товару. С радостью вам отвечу. Что касается энергопотребления, ну, учитывая, что он пытается экономить электричество, то, в принципе, если посчитать, я думаю, он потребляет меньше, потому что счет за электроэнергию у меня начал поступать меньше, чем когда у меня был чайник от Тефаль, который кипятил и долго выключался. А здесь, в принципе, этот процесс намного быстрее и экономичнее. В принципе, все. Спасибо вам большое за просмотр. Всем пока. Всем привет, это опять Никита, и сегодня мы уже будем смотреть на этот чайник после где-то полгода эксплуатации. Ну, в принципе, какие недостатки, самые главные, я в нем нашел. Это то же самое, что я говорил, нельзя задать постоянную температуру, то есть мне каждый раз 8 раз надо нажимать, чтобы выбрать нужную температуру. Это обычно у меня вот 75 градусов и не больше. Я обычно не кипячу воду, у меня несколько видов фильтрации, в этом смысла не вижу. Вот, прикол в том еще, что он как бы, как в обычных чайниках, нет кучи пара, которая из него выходит, он не протекает, вот база вся сухая. На подставке он, кстати, не крутится, видите, потому что подставка слишком легкая и просто чайник прокручивается. Поэтому база, можно сказать, что не крутится, этот момент не продумали. Так, внешне он, в принципе, как новый, отпечатки пальцев он не собирает. Здесь стоит олеофобное покрытие, на удивление, в китайском чайнике. Даже в брауне его нет, он никак не заляпывается. Просто я, по-моему, даже ни разу и не чистил с момента покупки, потому что это хорошее покрытие, просто тряпочку сухой провели, и он у вас как новенький. Вот видите, ничего не стерлось, клавиши все на месте. Он как новый. А вот внутри уже все по-другому. Вот, как я говорил, во всех этих чайниках, где вот эта одинаковая колба, появляются вот такие странные ржавые подтеки. Вот подтек один есть. Это вот штучка паровая действительно работает, пара нет. А так внутри хороший чайник, никаких проблем нет. Вот единственное, это единственное ржавое такое пятнышко, которое здесь осталось. Кстати, в описании на сайте написано, что здесь какая-то сеточка есть, очищающая специальная от каких-то крупных частиц. Здесь ничего нет, либо мне ее просто не положили. Хотя тут странные вот крепления какие-то есть, но у меня ее в комплекте точно не было 100%. Так что вот дополняющий обзор к основному обзору.